То есть была первая часть, а сейчас вторая у нас идет. Знаете почему? Потому что ко мне... Короче, потому что видео это долго длилось, и поэтому мы начинаем вторую часть. Блин! Меня игрушка убивает. Вот подожди, я жаб убиваю, чтобы мы могли спокойно рыбачить. Я нашел торговца. Ходячего. А я там только что была. Фиолетовая подушка. Ты сейчас записываешь? Да, не записываю. Это вторая часть, потому что видео было долгое, и мы начали вторую часть. Бегу быстрее, у меня очень мало голода. Отметил зону. Я сейчас сделаю для тебя. Только сейчас поем. Не, просто удали это, я сама. А уже поздно. Я уже поставил. Мила, что тебе нужно такое взять? Что тебе такое нужно взять, Мила? А? А у тебя есть винтовка для меня? Нет. Это было. Мне не надо помогать пока. Пока сова не пробежала. У меня стим огня, Мил, есть. Топливная канистра и 2 угля. Да. Все нормально, Мил. Мил, тебе нужен хороший топор? Не мне. Мне фигня, значит, выпала. Мне уже давно, очень давно. Это хороший. А я его у торговца вообще купил. Ну, тоже мне он давно. Мила, я сейчас забыл случайно дрова. Они тебе нужны? Да, очень нужны. А мне очень нужна помощь. Да мне тоже она нужна. За мной сейчас волки гнались. Я чуть не умер. Ну, еще до сих пор гонит. А за мной 2 гнались. И чё, Мила, за мной 2 гнались. Ты логово культистов нашла. Денис, за мной 3 гнали. Просто я 2 убила. Ну, у тебя очень много хп было тогда, да? Очень мало хп. Чтобы убить? Не, это невозможно. Потому что они сейчас тебя там то убьют наверняка. У тебя что, робокс есть Да. самовозрождение? Ну а как ты? Нет, конечно. А, ты просто камеру отвернула? Блин, фигня мне выпала сейчас. Так за тобой альфа-волк гонится. Я сейчас убил. Я убил. Только мне кожа от него не выпала. Ну и чё? Да чё значит, ну и чё? Ты бы хотела кожу альфа-волка взять? Нет? Хотела? Не, гашу. Хотела. Не надо Мила, гаси. Перезарядка? Да куда ты? Что такое? Куда? Ты куда? Как ты думаешь, он побежал? Что ты?
А у меня очень мало хп. Привет. Не, где лучше тоже мало хп. Чи, бери. А я просто спрячусь. Чи. Чи! Не на чи. Блин. Что тебя там гасят? Пригасили. А это вот такой... Не на чи я сижу. Слушай, молодец. Мила, а тебе в сундуке... Это так скажу. Мила, а у тебя в сундуке выпадал алмаз? Конечно, миллиард раз. Не, ну за эту игру. За это еще нет. А мне выпал один раз только. Фух, у меня хп восстановилось. Ты знаешь, где тюрьма культистов? А, вон там, на краю карты. Не надо кастрюлю. Кастрюлю? А что тебе там не надо? Ага. Кастрюлю. Кастрюлю? Ага, понял. Мне нужно добыть... Сколько там дров? Мне нужно добыть... 3 дерева вроде бы. Так, давай, короче, я добываю. А, я думаю, это куйти стоит, а это и растет. Ну, я, конечно, и слеповод. Кто-то бусовая гонится. Нет. 13 дров, мне не надо, а мне надо еще. А ты металл добываешь, да? Нет. А что? Как ничего не надо. Просто гуляешь? А у меня уже все готово. А по дровам у меня уже все готово, Мил. А кто еду нашу в костер не поместил? А? Помоги. Это будет сова? Улетела. Она не собака, волк был. И чё, он за тобой уже не гонится, может так не спешить. Это уже как был костра. Металл. А, я должен еще металл тебе добыть. Ну, пускай дело. Ну да. Ну, пускай дело, Мил, потому что в игре дофигища металла можно найти за один день. Ну, не так уж и дофигища, ну, где-то 10. Или 15. Может, 15. Ну, да, я так сказал. Может, 15. А сколько нам надо? 10. А я пока добыл 2 из 10. То есть нужно мне еще... А там штучек 15. Нет, там на кастрюле надо 15, 10 металла. Ты что, как кастрюля? Ну окей, я И просишь! Опять кожа. Если я тебе помогу, металла принесу. Мне только что помощь нужна была, но сейчас она мне не нужна. Я сам убил. Я, короче, подошел к туалету, и тут альфа-волк выскочил. Это раз. А во-вторых, мне уже не нужна помощь. Ой, в смысле, не нужна. Мне уже хватает, но я пока не вернусь, пока не доделаю свои делишки. Я много металла нахожу. И я. Угадай, что мне выпало? Сейный фонарик. Прикольно. Классно, поздравляю.
Я 90 цветов. Обалдеть. Мне Поздравляю. надо кофеин завтра. Поздравляю, поздравляю. У меня шкура альфа-волка есть, наконец-то. Денис, у меня тоже сильный фонарик. Добился, чего добивался. Шкура альфа-волка есть? Да. Ну, прикольно. А у меня сильный фонарик только что выпал. А мне он только... И мне он есть. Слушай, Мила, а есть еще хороший фонарик? Существует ли он? Нет. Ведь сразу сильный. Мила. Все, Мил, я добыл. Я добыл. Тебе нужен револьвер? Нет, не нужно, у меня есть. Мне винтовка нужна. Мне тоже винтовка нужна. А, у тебя ее нет еще? Мил, я иду к тебе. За тобой гонит. За тобой сова гонится. Мила, Мила, ты в курсе, что если стоять на месте, то она тебя не будет трогать? Она будет... Да, но когда ты будешь волки гонятся, это же жесть. Ну да. Так, до этого придется! Блин! А мне там чуть-чуть оставалось, кстати. Мила, прикинь, я умер стоя. Я стоя умер. Я умер. Вот, я стою на месте. Вот хочешь, я тебе даже пришью. Ну, пока Не надо мне приставать, я уже с тобой. А. Ну, из-за того, что волк походил, он... Я теперь... Я упал. А у тебя бандаж есть вообще? Да. По-любому есть. А ты сундук открой. Я там открыла сундук. Ну, блин, а у меня еще дофигища мест, где надо открыть сундук. Например, в тюрьме культистов. Блин, ну почему бандажей нет? Что, есть? А я думала, это просто... Ну, Так у тебя можно забрать. давай. Ну, ты тоже умерла? А, Еще нет. это у меня значок смерти. Если ты сейчас умрешь, то видео закончится. Хочешь, чтобы видео закончилось? Правильно, нет. Не иди к волкам. Я ничего сами загасят. А сколько у тебя голода, кстати? Сколько? Мам. Так. Давай. Ну блин.